Любой подлец – великий патриот, что глупостью взращен и образован. Готов трепать излюбленное слово, синоним человечеству – народ. Власть силы укрепляет силу власти, а сила, нагнетающая зло, убьет себя. Пустое ремесло свое же рвать на маленькие части. Трактовка истин порождает ложь. Она хоть тлеет, но смердит изрядно. Потомки возмутятся, вероятно, ах, сколько жертв, но жертвы не вернешь. Двоих соседей угнетала злоба, чье древо плодоносит. Как делить? Решили вдоль границы распилить и вдоль ствола. Плодов лишились оба. Бог говорил: вот суша, вот вода. Владейте и возрадуйтесь сами. Для увлеченных спором с небесами не по душе духовная еда.